начнем мы с главного, наверное, события недели в сфере технологий. Речь идет об очередной презентации, очередной версии операционной системы от Microsoft. Windows под номером 10. Текущая версия восьмерка, или уже лучше сказать 8.1, в свое время, конечно, произвела фурор революционной смены интерфейса. Но сказать, что она завоевала при этом сердца пользователей, наверное, нельзя. Да какой там завоевала? Microsoft презентовала новую Windows после не самой удачной Windows 8 и ее мобильной версии Windows RT, работающей на планшетах с ARM-процессорами. Microsoft анонсировала новую единую для всех Windows под номером 10. Новая версия операционки, выходящая под присмотром нового CEO Сати Наделлы, после реструктуризации Microsoft, должна стать ядром некой отправной точкой для будущих продуктов компании и фактически работой над ошибками своей предшественницы. Windows 10 стала универсальной, она более не имеет отдельных мобильных или десктопных версий. Теперь под ее управлением будут работать и планшеты, и компьютеры, и игровые приставки, и даже шлемы виртуальной реальности. Однако пользовательские интерфейсы на разных устройствах будут отличаться. На планшетах Win 10 будет управляться касаниями, на десктопах мышкой. Если к планшету можно подключить мышь, то устройство автоматически перейдет в десктопный режим. Причем сделать это можно на лету. Microsoft рассказывала об этой концепции в прошлом, но продемонстрировала свою задумку впервые на примере Office 365, где работу начали в одном режиме, а продолжили в другом. И все файлы подгружались в приложение из облачного сервиса OneDrive. Microsoft не первый год идет к мечте об универсальных приложениях. Пытается создать условия для того, чтобы разработчик, однажды написав код, мог бы запустить программу на любом устройстве экосистемы. На десктопе или планшете. Эта возможность также демонстрировалась на примере офиса. Универсальным, впрочем, будут только приложения, написанные для так называемого модерн плиточного тач-интерфейса. Windows 10 пока не имеет точной даты выхода. Известно, что выйдет она в этом году, а у пользователей старших версий операционки, начиная с 7 Windows, будет около года для того, чтобы бесплатно обновиться до десятки. Будут ли Microsoft предоставлять Windows 10 бесплатно и позже неизвестно. В компании говорят об ОС как о сервисе, подразумевая, что версия операционной системы будет поддерживаться в актуальном виде за счет обновлений. И неизвестно, будут ли они предоставляться по платной подписке или заплатить за win 10, требуется лишь однажды. Впрочем, главная цель Microsoft тут, как можно быстрее перевести на десятку пользователей старых версий операционки. На данный момент более 56% ПК по всему миру до сих пор работают на Windows 7. На win 8 только. 15%, а многие и вовсе продолжают пользоваться более неподдерживаемой Windows XP. Десятая версия Windows поступит с двумя новыми продуктами. Впрочем, новыми только отчасти. Microsoft анонсировала новый браузер — Spartan. Своим названием он обязан киборгам из компьютерной игры Halo. По словам представителей компании, Spartan — это абсолютно новый написанный с нуля браузер, имеющий, однако, обратную совместимость с 11-й версией интернет -экспрессии. О самом интернет-эксплорере, правда, на мероприятии не упоминали. Возможно, он останется в портфолио Microsoft в качестве корпоративного браузера. Однако, существуют и опасения, что больше интернет-эксплорера мы не увидим. Еще в операционку встроят цифрового ассистента Картану, дебютировавшую в прошлом году на Windows Phone. Картана — это персонаж компьютерной игры Halo, искусственный интеллект в образе голографической девы, основанной на поисковой системе Bing. Ее предназначение — отбить упор пользователя боязнь голосового общения с компьютером. Ее практические функции сводятся к выполнению голосового управления и осуществлению голосового поиска на устройстве и в интернете. А при серфинге в сети она будет выдавать всевозможную справочно-вспомогательную информацию. По обещаниям, уже в феврале этого года Картана заговорит на 25 языках. Несмотря на то, что сейчас такой интерфейс взаимодействия человека с компьютером кажется излишним, все IT-корпорации, как кажется, уже определились что в будущем мы все будем разговаривать со своими гаджетами другой мировой тренд который в microsoft решили поддержать это повальное увлечение дополненной реальностью компания по показала прототип HoloLens — шлема, совмещающего идеи Oculus Rift и Google Glass. Виртуальная реальность в представлении Microsoft — это интерактивные программы, проецируемые на стекла шлема таким образом, что виртуальные объекты как бы накладываются на реальные. Взаимодействовать с голограммами предполагается жестами. Клик указательным пальцем заменяет клик мышки. И голосом тут на помощь приходит картана. В целом интерфейс здесь — это фактически Xbox Kinect. Впрочем, ничего удивительного в этом нет, ведь проект курирует его разработчик Алекс Кипман. Представители Microsoft уверяют, что HoloLens не будет требовать подключения к компьютеру или телефону. Все вычислительные модули, по их словам, будут встроены в сам шлем. Впрочем, говорить о технических спецификациях пока еще рано. У HoloLens нет и примерной даты выхода. Где-то в пределах жизненного срока Windows 10, говорят в компании. Зато разработкой программ для дополненной реальности можно заняться уже сейчас. Соответствующий набор API уже выпущен. Называется он Microsoft.